Всем привет! Сегодня мы будем делать обзор над Лего э, Майкрафт. <coughs> у нас сегодня будет э, мини-шахта. В комплекте у нас идет э, стивик, паучок и зомбиатика. Э, мне набор саму очень даже понравился. Э, начнем. Мы с нижнего этажа. Здесь у нас там, по идее, должен стоять зомби. Там у нас видно золото и рядом с лавой золото. Потом мы идем к Сиву. У него есть такая кирка железная, скорее всего. Или каменная. И Ведро с лавой. Ну, можно менять воду на лаву. Потом идет у нас паучок. Он ползет над динамитом. И там мы можем увидеть. Сейчас я вам приближу. Вот такое железо и уголь. Потом у нас идет второй этаж. На втором этаже у нас сундук, и там лежит э, вот такой вот хлеб. Да уж. Хлеб в сундуке. Ну, я думаю, все. Спасибо за, за просмотр. Подпиши, э, подписывайся на канал. Всем удачи, всем пока.